Доброе время, пользователи нашего YouTube канала, нашим подписчикам привет. Сегодня у нас очередное наше изделие, которое у нас появилось в продаже. Это скворечник для скворцов. Собирается оно на таких фиксаторах, без клея. Вот. Все просто. Предусмотрено отдельное крепление. Это уже вторая версия крепления. Она усилена вот здесь вот за счет этой планочки, не дает вылетать направляющим. То есть здесь ставится у нас шурупы, прикручиваем который к месту, куда мы хотим установить скворечник, и потом уже ставится скворечник вот так вот. Так вот ставится, и здесь вот до упора. Все, и он у нас получается вот такое крепление у него. Такое крепление, так он стоит. Все. Вот. Сейчас мы посмотрим, значит, посмотрим этапы сборки. Вот. Ну и как бы всем, кто заинтересовался, может это купить. Ссылки будут под видео на этот товар на нашем сайте. Давайте посмотрим, как она собирается. Вот, начинаем собирать скворечник. Перед началом сборки вы можете посмотреть инструкцию, проверить наличие всех деталей, вот, понять, как он выглядит, как собирается. Собирается без клея, но можно приготовить шкурку и ножичек для удаления каких-то, бывает, где-то что-то надо подшкурить, чтобы хорошо влазило, хотя так собирается легко. Итак, перед началом мы берем заднюю крышку, которая у нас с прорезями, и на нее ставим вот такую деталь. У нас под номером 6. Вот. Можем ее вот здесь сразу закрепить на фиксаторе, вот, чтобы она у нас не упадала. И далее мы ставим так вот поочередно во все отверстия боковинки и нижней части скворечника. Вот так вот. Все. Сейчас мы их установим. Вот так вот. Ну, теперь мы на нашу заднюю крышечку ставим вот так вот стенки, дно. Вот. И после этого их вставляем вот сюда, в переднюю часть. Вот. И будем их фиксировать тоже вот здесь вот фиксаторами. С фиксаторами зафиксировали и попадаем в пазы, чтобы они у нас ровно встали до конца. Вот так вот встали. И с этой стороны точно так же. Вот. Давайте соберем. Ну вот, мы закрепили, значит, боковинку. С помощью фиксаторов закрепили боковинки. И теперь мы ставим жердочку для птичек. Ставится она вот таким макаром. Фиксатор вставляется сверху. Вставляем сюда до упора. Вот. И с этой стороны закрепляем. Здесь вот закрепляем фиксатором. Давайте установим. Ну вот, мы установили жердочку. Закрепили ее фиксатором. Вот, теперь мы будем устанавливать по схеме, по инструкции. Дальше смотрим. Мы устанавливаем крышу. Крыша собирается из вот нескольких таких деталей. Ставится по порядку. И фиксируется фиксаторами. Так вот. До сюда. Все. И так все раз, два, три, четыре, пять штук. Давайте это соберем. Вот мы установили крепление. Все, крыша у нас собрана. Можно
уже этот скворечник использовать. Сейчас мы будем собирать крепление скворечника отдельно. Ну вот, скворечник у нас собран. Мы собрали и эту детальку крепления. То есть состоит оно из основания, две направляющих ставятся в пасы, и между ними ставится планочка, которая их фиксирует за счет винтов. Все, всем спасибо. Покупайте нашу продукцию. Всем пока-пока.